И будет новый день, и будет снег. Я так люблю, когда он падает мне на ладошку, и на ресницы, губы, и летит в лицо, и белым покрывалом стелит черную дорожку, и сосны, ели одевают белое пальто. И я иду, ступая по снежку неслышно, и на душе становится так упоительно тепло, что хочется идти по этой сказочной дорожке вдаль, без конца, где все белым-бело, и вас с собой увести в ту сказку, где все наполнено чудесным сном и тишиной. И пусть зима использует одну лишь краску, картина создает не хуже осени с весной. В ее картинах столько безмятежности, столько безмолвия, успокоения, добра, столько покоя, чистоты и нежности, и столько мира, что так хочется туда, в ту сказку, прочь от суеты, тревог, волнений, наполниться покоем, светом, тишиной, и завернуться в белый пуховой платок из снега и восхищаться этой красотой и чудом, когда солнце луч коснется покрывала, и белоснежная вдруг вспыхнет радугой цветов и чувств, и кажется, что будто драгоценными камнями усыпала волшебница зима свой путь, и заиграли в солнечных лучах бриллианты, изумруды, рубины и сапфиры заискрились миллиардами огней, и в небо полетели, радуясь, волнуясь, снежинки, словно украшения из драгоценных тех камней. А потом тихо стали опускаться на ладошку, ресницы, губы таять на лице и на руках. А я опять иду по той дорожке, вся в этой сказке, в ожидании чуда и в мечтах.